Я, конечно, понимаю, что это вид не Рио-де-Жанейро, драные носки, грязные ноги и берцы, но, тем не менее, поскольку мы живем в России, это нормальный вид. Вот, короче, костер перешел в фазу тления. Вот, я так чуть-чуть дровишек подкинул. Вот, и, короче, берцы уже теплые, стельки теплые, носки теплые. Сейчас буду обуваться, чтобы не морозиться. А то еще коронавирусом тут заболею в лесу от кого-нибудь, от какого-нибудь комара. Вот. Ну, как обычно, комары достали. Вот. И у меня появилось время, таки, наконец, таки да. Он дымит все как в лес. Все, лес идет. И я сейчас почитаю новости. А вот это уже другая история. Потому что пока тут носишься, блин, по лужам дрова собираешь, некогда, так сказать, просветиться даже, понимаете? Так сказать, понять, что в мире-то происходит. И вообще, в целом, насколько я помню, у нас сегодня последний день этого запрещенного режима. Вот. Типа все открываться должно. Но у меня закончились деньги. Мне теперь не на что постричься, значит, я еще месяц буду ходить опять не стриженный. Да шучу, я у кого-нибудь там эту, как его, подстригательную машинку зацеплю и отстригу себе все волосы отовсюду просто.